Мы любим из моих ребят. Есть одна песня, выше которой я никогда не перескочил, не перескочу и никогда ничего нового не придумаю. Но песня шикарная. Шикарная. Я так люблю. В чем там-то речь-то о чем? Там нету конкретности вообще. Это абсолютно абстрактная песня. Это о мечте, это о том, что хочется быть интеллигентнее, хочется быть лучше, чем ты, и хочется все сделать. В общем, нет. Ну, гриновская тематика, правда, но это я не знал об этом. Горы далекие, горы туманные горы, и улетающие. Умирающий снег. Если вы знаете, где-то есть город, город. Если вы помните, он не для всех, не для всех. Странные люди заполнили весь этот город. Мысли у них поперек и слова поперек. И в разговорах они признают только споры. И никуда не выходит оттуда дорог. Вместо домов у людей в этом городе небо. Руки любимых у них. Вместо квартир. Я никогда в этом городе не был. Не был. Я все ищу и никак его не найти. Если им больно, не плачут они, а смеются. Если им весело, вина хорошие пьют. Женские волосы вьются, и неустроенность им заменяет уют. Я иногда проходил через этот город. Мне бы увидеть, а я его не замечал. И за молчанием или за разговором шел я по городу, выйдя и не повстречав. Поездом нет, поездом мне не доехать. И самолетом тем более не долететь. Он задрожит миражом. Он откликнется эхом, и я найду, я хочу, и мне надо.